душа моя, она твоя, как и глаза мои и сердце. Как можно жить без губ твоих и целовать чужое имя? Твой голос радует меня. К другим я звукам равнодушен. Есть в каждом теле аромат, но среди них я выбрал твой. Сопровождая тень твою, иду я следом за тобою, ее из виду не теряя, твоим любуюсь силуэтом. Встречаясь мыслями друг с другом, боюсь проснуться без тебя. Сжимая крепче твое сердце, ищу его среди рассвета. А здесь Пилигрим с любовью для вас. Берегите друг друга и помните, что все будет хорошо. Всем большое спасибо.